Отец, благослови это время. 말씀을 통해서 하나님이 원하시는 이 가정이 회복되는 시간이 되게 하여 Сделай так, чтобы через слово была восстановлена семья, которая будет. 아버지가 세워지게 해주시고 Сделай так, чтобы правильно стоял отец, 어머니가 세워지게 해주시고 чтобы стояла мама, 아멘. 자녀들이 세워지게 чтобы 해주시고 правильно стояли дети. 이 나라가 세워질 수 있도록 주게 Благослови, 해주시고 чтобы правильно стояла страна. 이 말씀이 교회마다 또 지역마다 깊이 들어가도록 인도해 Сделай 주옵소서. так, чтобы это слово вошло в каждые районы, в каждые церкви. 예수님의 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса Христа молимся. 네. 아멘. 세 번째, Третий пункт. 이 아버지에 관한 얘기를 계속 하겠습니다. Продолжим говорить об отце. 아버지의 가정교육입니다. Обучение семье отцом. 아버지는 한 집안에 있어서 아버지는 교사 역할을 해줘야 됩니다. Отец является преподавателем или учителем своей семьи. 그리고 또 아버지는 그 집안에 있어서 영적인 제사장 역할을 해줍니다. И также он является духовным священником. 또 아버지는 가정에 있어서 그 자녀들에게 있어서 친구이기도 합니다. И также для семьи он является другом. 그러면서 또 아버지는 그 집안의 모든 문제를 상담해주는 상담자. И также это консультант, который консультирует все проблемы, возникающие в семье. 또 아버지는 그 집안에 있어서 많은 이런 어떤 기술들을 가르치는 사람이 아버지입니다. И также обучает различному ремеслу. 그래서 이 아버지라는 이 위치가요 얼마나 중요한 위치인지를 여러분이 깨달았으면 И 좋겠습니다. мне хотелось, чтобы вы поняли, насколько важно место отца. 그래서 아버지가 자꾸 어떻게 해서라도 아버지가 힘을 얻어야 돼요. Нужно делать так, чтобы отец обрел силу. 그래서 이 힘을 얻는데 어떻게 힘을 얻냐면은 끊임없이 말씀으로 힘을 얻어요. Обрел силу через слово, бесконечно обретал силу. 오늘도 이렇게 예배를 드립니다. Вот сегодня мы проводим такое служение, 말씀을 듣습니다. слушаем слово. 말씀을 듣는 것으로 끝내지 말고 이 말씀 속에서 내게 주시는 메시지를 잡아야 돼요. Нельзя останавливаться на этом, нужно ухватиться за слово свое, которое дается мне. 내 가슴에 주시는 메시지. Слово, которое дается в мое сердце. 이걸 꼭 찾아야 돼요. Это нужно найти обязательно. 너무너무 좋아요. Это очень важно. 이걸 찾을 줄 아는 사람은 아주 굉장한 사람이에요. И человек, который умеет это найти, является великим человеком. 근데 대부분의 사람들이 놓치는 부분이 말씀 좋다. Но большинство людей упускают это, говорят, да, слово хорошее, 충격적이다. оно шокирующее, 굉장한 거다. оно колоссальное, 그대로 끝난다. и все. 그게 아니라는 거예요. Но это неправильно. 이 말씀 속에서 나에게 주시는 메시지가 있어요. Есть слово, которое, послание, которое дается мне через это 그걸- слово, 아멘. адресованным. и за него надо ухватиться. 요걸 잡는 사람은 그 말씀이 성취가 돼요. И у того, кто держится за это слово, будет исполнение. 그래서 이 내게 주시는 메시지를 가지고서 기도문으로 만들어요. Ухватиться за послание это и превратить его в молитву. 짤막한 기도문을 만들어 가지고 계속해서 기도하세요. Молитву и постоянно пребывать в молитве. 말씀을 가지고 묵상하고 Ухватившись за слово, размышлять, 집중하고 сосредотачиваться, 기도하고 молиться 자꾸 하세요. и постоянно это делать. 그러면은 이 말씀을 가지고 기도문을 만들어서 기도할 때에 이 말씀이 뭐가 되냐면은 이 말씀이 그 사람의 인생이 됩니다. И тогда это слово станет жизнью. 그래서 내 미래는 뭐가 되느냐면 내가 지금 잡고 있는 메시지가 나의 미래가 됩니다. И поэтому слово, за которое я сейчас держусь, является моим будущим. 그래서 아버지가 이런 힘을 계속 합니다. И отец должен постоянно обретать такую силу. 어머니가 말씀을 통해서 자꾸 메시지를 잡고 힘을 얻는 겁니다. И мама через слово должна постоянно обретать силу. 그러니 이 맛을 보내야 돼요. 그러면은 어떻게 되느냐?
내가 받을 축복은 전부 다 어디서 나오느냐? 내가 잡고 있는 메시지가 나의 축복이 된다. Все благословения, которые я получаю, выходят из слова, за которое я держусь. 따라해봅시다. 내가 잡고 있는 말씀이 Давайте скажем. 내 축복이 됩니다. Слово, за которое я держусь, является моим благословением. Слово, за которое я держусь, является моим благословением. 너무 중요해요. Это очень важно. 그래서 저는 이 사실을 깨닫고 난 다음에요. 끊임없이 말씀을 잡습니다. И после того, как я это понял, я стал постоянно держаться за слово 그리고 말씀을 자꾸 보내봤죠. и проводить форум. 이게 안 되는 거예요. Но это не получается. 대부분이 속는 것이 뭐냐면 Большинство людей обманываются. 은혜 받았다, Говорят, получили благодать. 좋았다, Хорошо было. 감동적이다. Оно впечатляющее. 그대로 넘어가고 И все. 그게 아니에요. Но это не так. 내게 주시는 말씀을 통해서 메시지를 잡아요. Нужно ухватиться за слово, которое дается мне. 그러면은 이 말씀을 잡고서 뭐 해야 되냐면은 어떻게 해서라도 집중해서 기도하는 시간을 가져요. Необходимо держаться за это слово и иметь время концентрации. 집중이라는 것은 굉장한 효과가 있습니다. И в концентрации есть огромный эффект. 생각을 말씀에 집중시키세요. Нужно, чтобы в мыслях была концентрация. 내 마음을 말씀에 집중시키세요. Чтобы в душе была концентрация на слове. 사람은요, 이 두 가지가 굉장히 중요해요. И для человека вот эти две вещи очень важны. 어떤 생각을 하느냐, Какие мысли? 어떤 마음을 품고 있느냐. Какое сердце? 너무너무 중요해요. Очень важно. 그래서 이 생각과 마음은 통로입니다. И мысли и сердце это доступ. 어떤 통로냐? Какой? 영적 세계의 문이 됩니다. Это дверь в духовный мир. 그래서 이 영적 세계는 어떤 세계입니까? Что это за мир? 하나님의 성령의 세계. Это мир Духа Святого. 하나님 보호자의 세계입니다. Это мир Божьего престола. 이 보호자의 세계의 문이 열릴 것이냐? Должна открыться 귀신의 세계의 문이 열릴 것이냐? двери Божьего престола, или же откроются двери беса. 내 생각과 마음에서 시작합니다. Все начинается с моих мыслей и души. 그래서 생각과 마음이 치유된다는 건 너무너무 중요해요. Поэтому очень важно, чтобы вы получили исцеление моей мысли и душа. 집안에서부터 들어왔던 말들이 있습니다. Есть слова, которые вы слышите в семье. 그 말들이 내 생각 속에 들어있어요. И вот эти слова находятся у вас в мыслях. 집안의 환경이 여러 가지 경험이 내 마음에 들어있어요. И различные обстоятельства находятся, обстоятельства семьи, они 이것- находятся у меня в душе. 이것이 결국은 그 사람의 생각 속에 계속 들어있는 거예요. И вот это все находится в мыслях человека. 그래서 이게 생각 속에 계속 들어있다 보니까 결국은 이게 바로 뭐냐면 영적 세계로 연결됐단 말이에요. И это все имеет связь с духовным миром. 그래서 내 생각 속에 불신앙을 계속 생각한다. Поэтому то, что есть постоянно неверие в моих мыслях, 상처를 계속 생각한다. раны, 과거의 슬픔을 생각한다. я думаю о печальных происшествиях прошлого, 불신앙을 자꾸 생각한다. постоянно думаю о неверии, 영적인 세계로 문이 열립니다. открываются двери в духовный мир. 그래서 대부분이 귀신에게 잡히게 돼요. И большинство оказывается в руках беса. 귀신에게 잡히는 징조의 시작이 우울증입니다. И вот начало или симптом того, что человек в руках беса, это депрессия. 대부분의 사람들이 손가락을 다치잖아요. Вот у большинства людей, если они поранили палец, 손가락을 치료하려고 애를 쓰는 게 정상이에요. это нормально, что человек, который поранил палец, начинает его как-то лечить. 정신 문제가 딱 오잖아요. А если есть психическая 손가락이 проблема, 다쳤어요. и он поранил палец, 치료하려고 생각 안 하고 он даже не думает его лечить. 일부러 더 자릅니다. Он специально режет его еще больше. 일부러 손을 더 자릅니다. И специально начинает резать себе руки. 아픈 것을 치료하려고 생각하지 않습니다. И не думает, чтобы предотвратить боль. 잘 됐다. Думает, хорошо, 이 기회에 죽자. вот так и умру. 그래서 더 몸을 더 해하고 И начинает больше 더 자기 몸을 고통 속으로 치고. ранить и приносить страдания своему телу. 이게 정신병입니다. Это психическая болезнь. 대부분의 사람들은 힘들잖아요.
Когда у большинства людей трудности, 그러면 살아나려고 막 몸부림을 쳐. они прилагают усилия выжить. 그런데 정신에 문제 있는 사람은요, Но у кого есть психическая проблема, 자기 힘들잖아요. они испытывают трудность 포기해버립니다. и сдаются. 그래 나는 죽어야 돼. Да, я должен умереть. 그래 나는 이제 인생 끝내자. Все, конец моей жизни. 자살하자. Покончишь жизнь самоубийством. 이렇게 가는 거야. 왜 그러냐면요, Всё идет. 이렇게 지금 생각 자체가 사단에게 잡혀있다. Почему? Потому что мысли связаны с сатаной. 그래서 이 무너져버리는 이 생각을 빨리 바꿔야 돼. И вот это разрушенное мышление нужно как можно скорее поменять. 어떻게 바꿀까요? Как поменять? 말씀. Через слово. 그래서 말씀을 자꾸 묵상해. Поэтому нужно постоянно размышлять над словом. 말씀을 잡아라. Нужно держаться за слово. 인생 바뀌는 것은 말씀 잡으면 생각, 마음 바뀌어버립니다. Жизнь меняется, когда держитесь за слово. 그러면요, 영적인 상태가 하나님과 통하게 됩니다. И тогда у вас будет духовное взаимопонимание. Ваше духовное состояние достигнет такого уровня. 하나님과 통하게 되면은 여기서 굉장한 치유가 있어요. И тогда произойдет огромное исцеление. 저는 이런 것들을 너무너무나 많이 봐왔어요. Я очень много это замечал. 한국에서도요, 귀신 들린 사람이 있습니다. В Корее есть бесноватые люди, 막 산에 들어가서 혼자서 살아요. которые поднимаются в горы и живут одни. 누가 준대요, 먹을 것이라고. И вот кто-то им дает поесть, 이 떡이다 하고 준대. хлеб дает. 계속 그거 먹고 산속에서 산 거예요. И они вот с помощью этого живут. 그래가지고 이제 정신 차려서 내려왔는데 화장실 가서 변을 보니까 계속 흙만 나오는 거예요. И потом, когда вот они приходят в себя, возвращаются, идут в туалет, выходят и только глина у них выходит. 완전 귀신 들린 То есть 거예요. это все проделки бесов, это бесноватые люди. 그 사람을 데리고 저희가 살았어요. И вот мы взяли такого человека 말씀을 심습니다. и начали сеять слово. 계속 말씀을 잡게 만들고 집중하게. Помогли ухватиться за слово и сосредоточиться. 이 치유되기 시작. И он начал получать исцеление, 회복이 됩니다. восстановился. 지금은 이제 결혼하고 살아. И вот сейчас он вступил в брак. 이게 대부분의 많은 사람들의 문제가 여기서 오는 거예요. 생각과 마음. У большинства людей проблемы возникают в их мыслях и в душе. 예수를 믿으면서도 무너지고 안 되는 이유가 여기서 시작. Причина, почему люди веруют в Иисуса, но рушатся, и у них не получается в этом. 생각이 약해. Очень слабые мысли. 뭔가를 지속을 못해요. Нет постоянства. 조금 하다가 포기해요. Начинают и сдаются. 항상 불신앙해요. Всегда проявляет неверие. 왜 그럴까요? Почему? 생각과 마음의 문제가 있어요. Проблема в мышлении и в душе. 어떻게 하면 될까요? Что делать? 생각과 마음을 강하게 만드는 거예요. Нужно сделать, чтобы мысли и душа были крепкими. 어떻게 강하게 만들까요? Как это сделать? 말씀이다. Ухватиться за слово. 되든 안 되든 매일마다 말씀 펴놓고 읽으세요. Получается или нет, каждый день открывайте слово и читайте. 언약 기도문 있어요. 계속 Есть, 소리내서 읽으세요. молитва такая, молитва завета, вы можете постоянно читать. 계속 소리내서 또 읽고 또 읽고 또 읽고 그러세요. Читать, писать и снова читать. 그리고 쓰세요. Потом пишите. 어느 정도까지 하냐. Сколько это надо делать? 그 기도의 내용이 내 가슴에 들어올 때까지. До тех пор, пока это содержание молитвы не войдет в ваше сердце. 그 기도의 문이 내 영혼에 들어올 때까지. Пока эта молитва не войдет в ваш дух. 아, 됐구나. Да, получилось. 아, 이제 깨달음이 온다. Вот, приходит понимание, 아, 이제 막 마음에 감동이 된다. приходит впечатление. 뭔가 이렇게 올 때까지 집중하고 또 집중을 하는 거예요. Сосредотачиваться до тех пор, пока не придет такое. 그럼 거기서요. И тогда 깊은 치유. будет глубокое исцеление. 이런 부모님들 되기를 축복합니다. И благословляю вас, чтобы вы стали такими родителями. 그래서 이 생각과 마음을 집중시킨다는 건 굉장히 중요해요. Очень важно сосредоточить свои мысли и сердце. 이 생각과 마음을 이 복음 누리는 기도문을 가지고 집중해라. И свои мысли и сердце сосредоточить через молитву евангельскую. 그리스도의 권세를 가지고 집중해라. Через власть Христа. 신분 7가지 축복을 가지고 자꾸 집중해라. Через положение и свои благословения. 강단의 메시지 가지고 자꾸 집중해라. Через кафедральное слово. 오늘의 말씀을 가지고 자꾸 집중해라. Через сегодняшнее слово.
집중할 때 여기서 엄청난 힘이 나와요. И когда вы сосредотачиваетесь, появляется огромная сила. 아버지가 이 힘을 가지고 있어요. Отец имеет эту силу. 아버지가 굉장히 행복합니다. И отец очень счастливый. 근데 아버지가 이런 힘이 없어요. Но если у отца нет такой силы, 그러면 자식이 다 짐이야. то дети это ноша для него. 아내가 임신하고 있어요. А жена в положении, 그것도 짐이야. это тоже для него бремя. 가정을 꾸려가야 돼요. Нужно вести за собой семью. 뭐 먹고 살아야 돼요. Нужно прокормить, 돈 벌어야 돼요. заработать. 너무 짐인 거야. Это все для него ноша. 그러니까 막 너무 죽겠는 거야. И он умирает. 그럼 또 이제 부인하고 부딪혀. Потом конфликт с женой. 막 여러 가지 경제 문제와. Различные финансовые проблемы появляются. 그러니까 어디로 도망가 버려. И он пытается всего избежать. 여기서 엄청난 상처를 받고. И вот здесь получает большие раны. 그걸 어떻게 얘기합니까? Как это преодолеть? 그 현실을 어떻게 얘기해야 될까? Как быть с этой реальностью? 다른 방법이 없어요. Другого метода нет. 누구를 찾아가도 안 돼요. Обращаешься к кому-то, не получается. 인간적인 방법으로 해결이 안 돼요. Человеческими методами не решается. 어떻게 하면 될까요? Что делать? 하나님께 부르십니다. Нужно вызывать к Богу. 하나님 내게 힘 주세요. Бог, дай мне силу. 이번 주 말씀 이렇게 주셨습니다. Ты на этой неделе дал такое слово. 올해의 말씀 이렇게 В 주셨습니다. этом году дал такое слово. 이 말씀이 내 인생, 우리 가정을 이끌어 주십시오. Пусть это слово ведет мою жизнь и мою семью. 하나님께 기도합니다. И молишься Богу. 자꾸 부르짖습니다. Постоянно взываешь. 그럼 여기서요, 굉장한 힘이 И 나와버려요. тогда отсюда появляется огромная сила. 이렇게 말씀을 가지고 집중해서 기도하잖아요. 여기서 이제 뭐가 나오냐? 능력이 나오는 거예요. Когда держишься сосредоточенно за слово, молишься, отсюда появляется сила. 이 능력이 뭡니까? Что это за сила? 하나님의 깊은 감동입니다. Это глубокое вдохновление от Бога. 하나님 이상하죠. 뭔가 자꾸 깨달음을 주십니다. Странно, но Бог постоянно дает понимание. 그리고 현실을 이길 수 있는, 현실을 이길 수 있는 자신감이 막 И 생깁니다. появляется уверенность, что сможете преодолеть реальность. 아, 이거 내가 이겨낼 수 있어. Я могу это преодолеть. 우리 지금 이 가정 문제 이겨낼 수 있어. Я могу преодолеть семейные проблемы. 우리 자녀 문제 이겨낼 수 있어. Я могу преодолеть проблемы с детьми. 우리 경제 문제 이겨낼 수 있어. Я могу преодолеть финансовые проблемы. 이런 힘이 자꾸 들어옵니다. Постоянно появляется такая сила. 여러분, 사람들이 힘들면 술을 먹거든요. Когда к людям приходят трудности, они начинают пить, 마약을 하거든요. принимают наркотики. 사람이 힘들면 막 누구를 찾아가거든요. Когда людям трудно, они идут за кому-то за помощью. 아무리 해도 술을 깨고 나면 너무 괴롭고 힘들죠. Но что бы они ни делали, когда они оттрезвеют, то испытывают большие мучения. 그게 아니라 하나님의 말씀을 잡고 Но не такой метод, нужно держаться за слово Бога. 현실을 이길 수 있는 지혜가 생깁니다. И появляется мудрость, чтобы преодолеть реальность. 귀중한 은혜가 있기를 Я 바랍니다. желаю вам, чтобы у вас был ценный ответ. 이렇게 말씀을 가지고 자꾸 집중하면은요, Когда вы держитесь за слово и концентрируетесь, 하나님이 눈을 열어주십니다. Бог открывает глаза. 그래서 경제의 눈을 열어주시고, Глаза на экономику. 또 이제는요, 사람과의 만남을 주십니다. И дает встречу с людьми. 그래서 아멘. 여러 가지를 해결할 수 있는 만남들이 계속 풀립니다. И дает огромные разные встречи, чтобы, через которые приходит решение. 그리고 굉장한 이런 좋은 정보들을 얻게 됩니다. И вы обретаете очень хорошую информацию. 이게 전부 다 뭐냐면요, 하나님의 말씀으로 힘을 얻는 아버지가 돼요. Это все должно быть у Отца, который через Слово Бога обретает силу. 이런 가정이 회복되기를 주 예수 이름으로 축복드립니다. И во имя Господа я благословляю, чтобы у вас была восстановлена такая семья. 자, 그래서 아버지는요, 이렇게 자꾸 하나님께 힘을 얻는 아버지가 되라. Отец должен обретать силу от Бога. 그러면서 자녀들을 자꾸 교육하세요. И постоянно воспитывать детей. 그 자녀들을요, 아버지가 어떤 말을 해주느냐가 너무너무 중요해요. Очень важно, какие слова отец говорит детям. 아버지가 어머니가 해주는 말, Какие слова отец говорит матери. 아버지가 해주는 말, Какие слова говорит отец. 할아버지가 해주는 말, Какие слова говорит дедушка, 할머니가 해주는 말, бабушка. 그대로 전달해요. Это все передается. 그래서 이 가정 교육이라는 것은 결국은 뭐냐면은 말입니다. Поэтому воспитание в семье – это слова. 그리고
행동입니다. Это поведение 그리고 영적인 부분입니다. и духовные вещи, 그래서 영적인 기도 부분이죠. духовная молитва. 이런 것들이 전부 다 가정교육이 들어갑니다. Это все входит в воспитание семьи. 그래서 이 가정교육 가운데 굉장히 중요한 부분이 언제부터 시작돼야 되느냐? 임신 전부터 시작해요. Когда воспитание в семье должно начинаться до беременности. 임신 전에 나는 어떤 아버지가 될 것인가? До беременности уже думать, каким отцом я должен стать. 임신 전에 나는 어떤 어머니가 될 것인가? До беременности какой матерью должна я быть. 그래서 임신 전부터 나의 미래의 모습, 아버지의 미래의 모습을 놓고 하나님 앞에 기도하는 И до беременности нужно молиться Богу, представляя свой будущий образ отца. 그래서 임신 전부터 하나님 나의 후대를 축복하여 주십시오. До беременности молиться, чтобы Бог благословил будущее поколение. 후대에 좋은 씨앗이 전달되게 하고 Чтобы к будущему поколению передалось хорошее семя. 그래서 이 씨앗 속에 하나님 좋은 정보들이 가게 해주옵소서. И чтобы в этом семени была хорошая информация. 아버지가 좋은 씨앗을 줘야 됩니다. Отец должен дать хорошее семя. 영적 문제 있는 씨앗주만 Нельзя передавать семя с духовной проблемой. 정신 문제 있고 Где есть психическая проблема, 막 귀신에 시달리고 подавленность бесами, 이런 불신앙에 가득 찬 이런 씨앗. семя, наполненное неверием. 그래서 아버지가 아주 이 씨앗이 영적으로 맑아야 돼요. Неверием. Поэтому должно быть духовно светлое семя. 영적으로 충만해야 돼요. И духовно наполненное семя. 영적으로 아주 하나님의 은혜가 있어야 돼요. И должна быть духовная благодать от Бога. 이런 씨앗이 준비되게 하여 주옵소서. Помоги, Господь, подготовить такое семя. 아버지가요 임신 전부터 이 기도를 해요. И до зачатия отец должен молиться об этом. 우리 후대에 이런 좋은 씨앗이 전달되도록 하나님 내 아의 몸을 축복해 Бог 주옵소서. благослови мое тело, чтобы было подготовлено такое семя. 그래서 아버지가 주는 이 정보가요 엄청난 영향을 미칩니다. И информация, которая передается от отца, оказывает огромное влияние. 임신 전에 이런 교육을 한 번이라도 듣고서 아버지가 된 사람은 И отцы, которые стали отцами и подготовились услышать такое послание, подготовились до беременности, совершенно отличаются. 근데 아버지가 뭔지도 몰라. Но если человек не знает, кто такой отец, 어머니가 뭔지도 кто 몰라. такая мать, 그냥 둘이 살면 되는 줄 알았어. просто люди думают, что нужно жить и получится. 근데 그게 됩니까? Но получается ли? 그런 문제가 생깁니다. Появляется много проблем. 아버지가 이런 사람이구나. Отец такой. 이 아버지가 준비가 돼야 되는 Вот 거야. такой должен быть отец, и так он должен готовиться. 임신 전부터 쫙 준비하는 아버지. Отец должен до зачатия уже готовиться. 랩노트 때부터. С молодые годы Рена, 중고등부 이때부터. когда он учится в средних классах. 이게 전부 다 응답을 해줘야 되는 거예요. И все это имеет связь с ответами. 이런 응답이 있기를 축복합니다. Я благословляю вас, чтобы вы получили такие ответы. 한국에요. 제가 테마 메시지를 하면서 이 메시지를 들었던 어떤 부부가 있었어요. Я в Корее передавал такое внутритробное слово, и одна супружеская пара услышала его. 이 사람들은요, 임신 전부터 이 메시지를 들은 거예요. И вот до рождения ребенка они слышали это слово, 한국에 이제 대학교 다닐 때 이 메시지. когда они учились в университете. 내가 강의하는데 와서 딱 들으면서 굉장히 막 은혜를 Я 받았어요. читал лекции на эту тему, и они получили большую благодать. 그러더니 결혼을 했어요. Потом они вступили в брак. 근데 그 자녀들을 낳았어요. И у них родились дети. 근데 애들이 공부를 너무 잘하는 И 거예요. дети очень хорошо учатся. 영재라는 소리. Они очень хорошо учатся. 그게 누구냐? 알고 봤더니 내 그 처제 말하자면 처남이 되죠. Это 동생 남편. 어쨌든 오케이. 그게 이제 임신 전부터 메시지를 듣고 준비하게 되면은 후대가 달라지는 거예요. муж вообще, младшая сестра моей жены, вот ее муж. 그래서 아버지가 잘 기도로 준비하는 아버지가 되죠. И нужно стать отцом, который готовится в молитве. 아버지가 말씀으로 후대를 준비하는 아버지가 되죠. И нужно, чтобы отец стал и готовился к будущему через слово. 아버지가 하나님의 능력을 의지하는 아버지가 되죠. Отец, который уповает на силу Бога. 그러면서요, 아버지가
자신을 놓고 기도하지만은 아내를 놓고서도 기도해요. Отец молится за детей и также молится за жену. 하나님 배우자를 축복해 Он 주세요. благослови мою вторую половину. 기도해야 됩니다. Нужно обязательно молиться. 여러분들은 배우자 놓고 Вы 중요해요. молитесь за вторую половину. 말씀 있는 배우자. Вторая половина, имеющая слово. 내가 마음에 드는 남자친구가 있으면은 양육하는 거예요. 말씀. Если у вас есть на примете кто-то, кто вам нравится, воспитывайте его в слове. 너 나하고 결혼하고 싶냐? Хочешь жениться на мне? 그러면은 나한테 말씀을 배워라. Значит, учись от меня слово. 그 말씀을 가르쳐. И учите его слово. 복음 편지 1가 Письмо благовестия, урок 왜 1. 인간 행복이 없는가? Почему человек несчастлив? 복음 편지 2가 Письмо 왜 благовестия, 인간 하나님을 урок 만나야 2. 되는가? Почему человек должен встретиться с Богом? 그래서 가르쳐가지고 멋있는 남편으로 만들어요. Учите и делайте из него прекрасного мужа. 그럼 만약에 그 말씀을 안 배운다? Если 그럼 결혼하지 마. он не хочет учиться, значит не надо выходить за него. 그게 왜 그러냐면 배우자를 놓고 기도해. Нужно молиться за будущую вторую половину. 할렐루야. 너무너무 중요해. Это очень важно. 그 임신 전부터 자신을 영적으로 준비합니다. До рождения ребенка нужно духовно готовиться. 정신적으로 준비합니다. Готовиться морально, 신체적으로 준비합니다. готовиться физически. 충분한 준비를 해놓고 아버지가 되라. И вот нужно сначала вот так достаточно подготовиться, только потом становиться отцом. 할렐루야. 두 번째입니다. Второе. 그래서 아버지는 임신 전부터 준비하고요. 그리고 이제 임신을 했습니다. И вот до рождения нужно готовиться, и уже когда женщина в положении, 그래서 임신하고 10달 동안 아버지가 교육을 해줘요. и в процессе беременности на протяжении 9 месяцев отец также участвует в воспитании. 애기는 뱃속에서 잠만 자고 있는 게 아니에요. Ребенок в утробе матери не только спит, 끊임없이 배우고 있어요. он непрестанно учится. 엄마의 목소리도 듣고 있고 Он слышит голос мамы, 아빠의 목소리도 듣고 있고 слышит голос отца, 찬양 소리도 듣고 он 있고 слышит прославление, 기도 소리도 듣고 있고 слышит молитву, 엄마가 많이 먹는 음식도 듣고 있고 слышит и понимает, что больше всего ест мама. 심지어 엄마가 많이 울었다. Если мама много плакала 너무 슬퍼한다. и испытывала большую печаль, 애기는요 우울증에 잡혀서 나옵니다. ребенок находится в депрессии. 그만큼 뱃속 10달 환경은 인생에 있어서 최고로 중요해요. То есть настолько вот эта беременность 9 месяцев в утробе матери важна для ребенка. 그래서 임신할 때 그냥 하는 게 아니라 준비된 임신. И поэтому беременность не просто так должна быть, а должна быть подготовлена 계획된 임신이에요. и запланирована. 그리고 영적인 준비를 해요. И должна быть духовная подготовка. 임신했을 때 축복받고 사랑받아야 돼요. Когда девушка в положении она должна получать благословение и любовь. 그래서 임신 10달 동안 철저하게 이제 뭐냐면은 교육을 하는 겁니다. И на протяжении 9 месяцев должно быть детальное воспитание. 그래서 이 교육하는 것을 갖다가 뭐라고 말할 수 있냐면은 연대성이라고 말할 수가 И 있어요. вот это можно по-другому называть солидарностью. 뱃속에 있는 아이와 아빠가 한 몸을 이루는 것이다. Одно тело ребенка в утробе матери и отца. 이해되십니까? Понимаете? 그래서 이 아버지가 태아에게 뱃속에 있는 아이에게 자꾸 자극을 줘라. Отец должен все время стимулировать ребенка внутри матери. 자극을 주지 않으면은 두뇌가 성장되지 않는다. Если не будет стимулировать, то мозг ребенка не будет развиваться. 자극을 통해서만이 두뇌의 세포가 발달한다. Только когда идет стимуляция, тогда клетки мозга начинают развиваться. 아무 말도 하지 않는 부모는 절대로 이 자녀의 지식을 성장시킬 수가 없다. Если родители не разговаривают с ребенком, они не могут сделать так, чтобы у него был рост знаний. 그래서 실험을 했어요. Вот был проведен такой эксперимент. 아기가 태어나서 엄마가 젖을 주는데 아무 말도 안 하고 젖을 줬어요. Ребенок родился, мама кормила его грудным молоком и ни о чем не говорила ему. 젖만 딱 먹이고 나오고. Она его кормила и уходила.
다른 엄마는요. 젖을 잘 먹네. Ты хорошо, у тебя хороший аппетит. 아이고 네 아빠 닮아가지고 밥도 많이 Ты 먹네. похож на своего отца с таким аппетитом. 아이고 생긴 것도 야, 잘생겼네. И ты красивый. 아이고 이렇게 예쁘네. Вот такой красивый. 눈도 맞추고 И вот так смотрит в глаза. 엉덩이도 Так 두드리고 хлопает по ягодицам. 머리도 만져주고 И гладит голову. 얘기를 해주고 И разговаривает. 아무 말도 안 하고 젖만 주는 엄마. Мама, которая не разговаривает. 늘 말해주고 자극해주는 엄마. И другая, которая стимулирует ребенка и разговаривает. 아이가 컸어요. Дети выросли. 성장하는 이 출발점이 달라요. И вот уровень развития совершенно другой. 아무 말 안 하고 젖만 먹고 오는 애기는요. 말하자면은 몸은 괜찮은데 두뇌가 문제가 없어요. Вот ребенок, с которым вообще не разговаривали, вот он физически все нормально, а вот в мышлении проблема уже. 그런데 계속 얘기를 해주면서 먹었던 아이는요. 사회적이고 정서적이고 모든 부분이 뛰어나고요. А ребенок, с которым разговаривали, он уже показывает какие-то выдающиеся качества в в обществе и на уровне чувств. 근데 요즘 시대에 정신적인 문제를 가진 엄마들이 너무 많은 거예요. Но в эту эпоху, в последнее время, очень много матерей с психическими проблемами. 임신하긴 했어요. Вот они забеременели, 근데 임신이 귀찮아요. но для них это проблема. 너무 힘든 거예요. Им очень трудно, 하루 먹고 살기도 힘들어요. потому что трудно прокормить даже себя. 미래가 어떻게 될지 힘들어요. И трудно, потому что переживаешь, что будет в будущем. 저 남편이라는 사람이 우리 가정을 책임질까 하고 의심스럽고 И вот такое сомнение, сможет ли он как муж взять ответственность за нашу семью. 이게 뱃속에 있는 아이가 너무 원망스러운 거예요. И появляется робот на ребенка, который в его утробе. 그러니까 어떤 성격이 있습니까? И какое состояние может быть? 시간이나 빨리 가라. Думаешь, как быстрее бы все закончилось. 그럼 애기 낳고 빨리 끝내자. Вот рожу и все. 이렇게 뱃속에서 10달을 지내는 И вот 거예요. так проходит 9 месяцев. 자극을 받지를 못해요. Нет никакой стимуляции для ребенка. 뭔가 들어오는 게 없어요. Ничего не входит в него. 태어나긴 태어나는데 애기가요. 영적으로 정신적으로 다 문제가 없어요. Ребенок родился, но у него приходят и духовные, и психические проблемы. 그래서 뱃속에 10달 동안 끊임없이 교육을 시켜줘요. Поэтому на протяжении 9 месяцев, пока ребенок находится в утробе матери, нужно бесконечно его воспитывать. 아멘. Аминь. 깨달음의 길을 축복합니다. Благословляю вас, чтобы вы могли это уразуметь. 그래서 반드시 임신 중에 계속해서 자극을 줘야 된다. И пока ребенок находится в утробе матери, нужно постоянно стимулировать его. 아버지가 어떻게 자극을 줄 것인가. Как стимулирует отец? 오늘은 이렇게 아버지가 하는 얘기를 계속 할 겁니다. Сегодня я буду постоянно говорить об отце. 내일은 어머니가 하는 얘기. Завтра буду говорить о матери. 어머니가 어떻게 이렇게 태교를 해야 될 것인가. Как должна воспитывать мама ребенка внутри утробы. 그럼 오늘 아버지가 하는 얘기. Сегодня мы говорим об отце. 여기 또 아버지들이 많네요. Тут много отцов присутствует. 얘기 나려고 준비하는 아버지 손 들어보세요. Кто готовится стать отцом? Планирует. 네. 이 메시지를 가지고 잘 준비해야 돼요. Нужно готовиться, хорошо ухватившись за это слово. 가능성 있는 사람은 또 하나씩 더 나세요. У кого есть потенциал или возможность, рождайте еще хотя бы одного. 공장문을 폐업 신고하지 말고 개업하세요. Нужно все время, чтобы не останавливать, чтобы постоянно была рождаемость. 다시 작동시키세요. Чтобы заново было. 우리 알리가 목사님 하나 더 나시고. Постарались надо еще одного. 그래서 이 진짜 이 아버지가 너무너무 중요해요. Отец очень важный человек. 그래서 아버지는요, 항상 아버지가 할 수 있는 것은 뭐냐면은 이 아버지의 목소리를 자꾸 들려주세요. Нужно, чтобы ребенок все время слышал голос отца. 아버지가 이 엄마의 이 태중, 뱃속 환경에 아버지의 목소리를 전달해 주세요. И пока ребенок находится в утробе матери, он должен слышать голос отца. 그래서 엄마의 배에 아버지가 이렇게 딱 손을 올려가지고 축복해 주세요. Отец должен возлагать руки на живот и благословлять. 예, 그러면서 이 뱃속에 있는 아기의 이름이죠. 태명이라는 이름을 정해주세요. И определить имя ребенку. 그래서 예를 들어서
복의 근원아 이런 식으로 이름을 정해주는 거예요. Это как прозвище вот, внутри утробы, пока он находится, например, источник благословения. 아니면 축복아 이렇게 Или 불러주는지, просто благословение, 아니면은 благословенный. 총명아 Вот, небесное повеление. 이름 뭐 태명을 하나 주죠. Вот такое имя. 그 백숙 10달 동안 계속 불러줄 이름. И постоянно произносить это имя. 왜 이름이 중요하냐? Почему важно имя? 이름이 없는 사람, 이름이 있는 사람 차이가 엄청나게 많아요. Потому что есть разница, когда у человека есть имя и когда нет имени. 이름이 없다는 것은 인정받지 못한다는 거예요. Отсутствие имени означает, что его не признают 무관심하다는 거예요. и не заинтересованы в нем. 그 이름 없어요? 그러면요 안 되는 거예요. 그 인생 너무 힘든 거예요. Нет имени, и значит в жизни у него большие трудности. 뱃속에 있을 때부터 이름을 딱 불러줘요. И поэтому, пока ребенок находится в утробе матери, уже надо давать имя. 최고로 축복할 수 있는 이름. И имя, вот, с помощью, через которое вы можете дать самое лучшее благословение. 그래서 어떤 이름을 불러줄 것이야. Какое имя вы дадите? 그래서 복의 근원아, Источник благословения. 축복의 사람아, Благословенный человек. 그 다음에 저 응답의 사람아, Человек ответа. 이런 이름을 배가지고 늘 불러주는 거예요. И постоянно произносите его. 예를 들어서 사랑이라고 적읍시다. Например, любовь. 그러면 사랑아, Значит, вы говорите любовь. 한 달에 없어 사랑아, Давайте скажем любовь. 사랑아. 이 이름을 이렇게 불러가면서 그러면요 이렇게 계속 하다 보면은 태아가 귀가 열려 있습니다. И у ребенка открыты уши. 그래서 임신 12주가 되면은 귀가 딱 열려요. Вот когда на 12 неделе беременности у 외부의 소리를 듣기 시작합니다. развивается слух, и он начинает слышать то, что снаружи 이게 происходит. 우리가 소리를 들을 때 꼭 소리만 와야만이 소리가 들리는 게 아니에요. И вот когда мы что-то слышим, не обязательно мы должны это услышать. 느낌으로 소리를 Мы 들어요. можем чувствовать, почувствовать это. 이해되죠? Понимаете? 뭔가 소리는 안 들리지만 뭔가 느낌으로 모든 정보를 들을 수가 Мы 있어요. можем информацию воспринимать не только через слух, а через чувства. 임신 12주가 되면은요 모든 신체가 완성이 돼요. Ощущения. Вот на этом этапе беременности уже плод созревает. 손가락 형태가 Все 만들어지고 конечности 얼굴 형태가 만들어지고 развиваются, пальцы, 몸 потом 형태가 다 лицо, 만들어집니다. и весь организм формируется. 그래서 이 임신 12주 이전이 굉장히 중요한 시기입니다. И вот время вот, до 12 недель очень важное. 그래서 이때 이 12주 이전에 이 유산할 수 있는 일이 굉장히 높아요. И очень часто вот, до 12 недель вот, идут на аборт. 그리고 이때 기형아가 제일 많이 봤습니다. И вот, вот тогда появляются дети с различными отклонениями. 그래서 임신 1주에서 12주 이 기간을 결정적인 시기라고 말해요. И вот это самый решающий промежуток времени для ребенка. 이 기간을 잘 보내요. И вот это время нужно правильно 준비된 임신이라는 거예요. распределить. 언제 임신이 시작되는가? И вот когда начинается беременность, 그 배란기를 알아야 되겠죠. нужно знать это время. 그래서 정자와 난자가 만나죠. Вот, встреча вот сперматозоида и 그래서 яйцеклетки. 임신이 되면 12주가 굉장히 И 중요하죠. вот с момента зачатия, вот эти 12 недель, очень важное время. 아멘. 그래서 이 12주 기간 동안은요. 이 12주 기간 동안은 술도 금해라. И во время 12 недель нужно воздержаться от спиртных напитков, 힘든 일도 금해라. от тяжелой работы, 여러 가지 위험한 장소에도 가지 마라. избегать опасные места. 그리고 또 여러 가지 이런 이게 스트레스도 받지 마라. Стараться не получать стресс. 굉장히 유사한 일이 많을 때가 이때입니다. Потому что очень часто здесь могут случаться выкидыши. 그래서 이 기간에 아기가 자신의 몸을 보호하기 위해서 엄마한테 뭔가를 일으킵니다. И вот для того, чтобы сохранить себя, ребенок пытается донести это своей матери. 그게 이제 입덧이라고 얘기하죠. Вот это называется 임신하면서 굉장히 힘들어요. 헛구역질을 하게 되고. токсикоз. 어떤 냄새도 맡고 막 힘들어. Вот когда вот, какие-то запахи, непереносимость запахов. 남편이 열심히 안 먹고 있는데 자기는 못 먹고. То есть муж ест, а она не может.
너무 힘든 거예요. Очень тяжело. 근데 뱃속의 아기는 건강한 거예요. Но ребенок внутри матери здоровый. 왜 그러냐? Почему? 뱃속에 있는 아이가 위험하니까 엄마를 조심하라고 주는 사인이에요. Потому что, когда ребенок чувствует опасность, он дает знак маме, чтобы она была осторожна. 막 싸돌아다니지 말고 Чтобы она не ходила куда, где попала. 아무거나 막 하고 다니지 Не 말고 ела что угодно. 좀 몸 좀 조심하고 Чтобы оберегала себя. 생각도 조심하고 Вот, мысленно, 좀 행동도 조심하고 поведение, 너무나 중요한 시기. поступками. Это очень хорошее время, 나를 지켜달라고. чтобы сохранить ребенка. 그래서 이때 아버지가 최대한 많이 아내를 도와주세요. И тогда, вот в такой момент, отец должен максимально помогать жене, 영적으로 편안하게 도와주고. чтобы духовно помогать, 그래서 이때요 영적으로 영적인 도움을 주고 давать духовную помощь, 여러 가지 또 이제 음식도 도움을 주고 помогать 그리고 계속 기도로 도움을 주고. в плане приготовления пищи и также молитвенная помощь. 이 기간에 아버지가 이 아내를 편안하게 자꾸 도와주세요. То есть в этом промежутке времени отец должен очень активно участвовать и помогать. 그래도 아내가 제일 편한 사람은 남편이에요. Но для жены самый безопасный и вот, тот, кто больше всего приносит удобства жене, это муж ее. 모든 부끄러움을 보여줄 수 있는 사람이 То 남편밖에 есть 없어요. всякий свой стыд она может показать своему мужу. 아내가 힘든 것을 남편이 돕는 거예요. И если жена испытывает трудности, муж может помочь. 그래서 이 임신의 이 3개월 이 기간을요 잘 보내요. Поэтому 3 месяца беременности должны протекать хорошо. 그래 12주만 지나면은 임신 10달의 위험한 시기는 거의 넘어섭니다. И после уже 12 недель уже нет особо опасности для ребенка. 그래서 이때는 영적으로 신체적으로 잘 돕는 아버지가 되라. И нужно стать отцом, который оказывает помощь как духовно, так и физически. 그러면서 이제 임신 이제 13주부터요. И потом уже с 13 недели беременности 약한 30주까지. до 30-й. 이때부터는 본격적으로 태아는 자신의 두뇌를 발달시킵니다. Здесь идет развитие мозга ребенка 그리고 신체를 발달시킵니다. и развитие тела. 그리고 모든 이런 몸 기능을 다 발달시킵니다. И все функции тела идет развитие 그때부터 이때부터 아버지가요 계속 교육을 시키죠. функций тела, и тогда вот отец также должен участвовать в воспитании. 특히 두뇌를 발달시키는 교육을 시키다. И воспитание ради развития мозга ребенка. 사람이요 두뇌가 열려야 합니다. У человека должно быть развитие мозга. 두뇌가 열리지 못하면 굉장히 힘들어요. Если нет вот такого развития, то приходят большие трудности. 두뇌는 어떻게 발달하느냐? Как развивается головной мозг? 자극을 통해서 발달해요. Через стимуляцию. 자극을 해줘야 돼요. Нужно стимулировать. 어떻게 자극을 해줍니까? Каким образом? 제일 좋은 것은 말입니다. Самое лучшее стимуляция это слова. 아버지가 자꾸 목소리를 들려주세요. Отец все время говорит, чтобы ребенок слышал голос. 성경을 읽어주고 Читать Библию, 또 기도로 축복해주고 благословлять молитвой, 또 아버지가 찬양을 불러주고 прославлять. 또 아버지가 자꾸 여러 가지 이런 인물에 관한 얘기를 해주고 Говорить о разных личностях. 그리고 끊임없이 축복해주는 말을 자꾸 해주세요. И без конца благословлять. 그 말을 아기가 다 듣습니다. И ребенок слышит эти слова. 그래서 그 아버지의 목소리를 들으면서 아기가 커요. И ребенок слышит слова отца и растет. 처음에는요 아기가 반응을 안 합니다. Вначале ребенок не реагирует. 이제 어느 반복을 하루 이틀 3일 4일 한 10일 상하다 보면은 아버지 목소리를 기억을 합니다. А потом вы это делать постоянно, и на 12 день ребенок уже запоминает голос 그래서 отца. 아버지가 배에 손을 딱 올리고 축복해주면은요 뱃속에 아기가 움직입니다. И когда отец возлагает руки на живот и начинает благословлять в молитве, ребенок начинает двигаться. 그러면서 아버지의 말에 반응을 해요. И начинает реагировать на слова отца. 어느 정도 반응이 И 보이느냐? насколько реагирует. 엄마가 전화기를 듣고 아빠하고 통화하는 소리에 아기가 반응을 보여요. Даже когда мама разговаривает по телефону с отцом, он реагирует. 아빠다. Это отец. 아빠가 얘기를 하네?
она разговаривает с отцом. 그러면서 아빠하고 태하고 계속 유대감을 만들죠. И вот такие возникают отношения, общения ребенка с отцом. 아멘. 아멘. 그러면서 아버지가 계속해서 이제 뭐냐면 이렇게 말을 들려주면서 그러면서 끊임없이 여러 가지 지식들을 전달해줬어요. И вот таким образом через слова бесконечная передача знаний идет. 사회적인 이야기, 숫자에 관한 얘기도 해주고 В отношении общества нужно разговаривать цифры, о 어떤 цифрах, 자연에 관한 얘기도 о 해주고 природе, 어떤 음악에 관한 얘기도 해주고 о музыке, 또 어떤 과학적인 얘기도 해주고 о чем-то научном, 언어, 외국어 관한 얘기도 해주고 языки. 이 얘기를 다 듣게 돼요. Вот это все нужно говорить. 얘기들은요 다 듣습니다. Дети слышат. 그래서 엄마가 임신 중에 음악을 많이 하잖아요. Если мама, когда в положении много занимается музыкой, 애기들은 음악에 대한 재능이 탁생. и у детей появляется талант музыкальный. 임신 중에 아빠가 기타를 쳐요. Если отец играет на гитаре, пока жена в положении, 늘 집에서 기타를 치면서 아내에게 기타 소리를 들려줘요. играет дома на гитаре, и жена это слышит. 그러면요, 애기는 그 음악적인 믿음을 딱 가지게 돼요. И у ребенка появляется качество музыкальное. 뭔가 남다른 재능을 갖게 됩니다. То есть появляются таланты, которых нет у других. 이렇게 아버지가 태아의 두뇌를 계속 발달시켜주는 시간들을 가져요. И вот так отец должен развивать головной мозг ребенка. 아멘. 자, 그러면서 이 아버지가 두뇌를 발달시키면서 그러면서 동시에 끊임없이 기도로 자꾸 영적 배경을 만들고 Развивать головной мозг ребенка и быть бесконечной молитвенной поддержкой, 영적인 배경. духовной поддержкой. 아멘. 아버지가 자꾸 기도로 축복해 주는 겁니다. Отец постоянно должен благословлять в молитве. 너무너무 중요합니다. Это очень важно. 이런 귀중한 은혜가 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы была такая ценная благодать. 여러분 생각해 보세요. Подумайте, 이런 메시지를 한 번이라도 들었던 아버지, отец, который хотя бы раз услышал такое слово, 이런 메시지를 한 번이라도 듣고서 결혼한 엄마, и мама, которая хотя бы раз услышала это слово и вступила в брак, 너무너무 다릅니다. они будут очень отличаться. 결혼이 얼마나 중요한지 알게 되고요. И они поймут, насколько важен брак, 자녀가 얼마나 중요한지. насколько важны дети. 그런데 이런 메시지를 한 번도 못 들었어요. Но если ни разу не слышали это слово, 그런데 갑자기 그냥 결혼을 하게 돼요. и неожиданно вступили в брак, 그러면 자기 이 남편의 소중함도 모릅니다. и тогда жена не понимает ценности мужа, 아내의 소중함도 모릅니다. муж не понимает ценности жены, 자식의 소중함도 не 모릅니다. понимает ценности детей. 그건 여러분요, 짐승보다도 못한 인생이 되어요. И жизнь становится подобной не как у животных, а хуже, чем у животных. 제가 어떤 영상을 하나 보게 됐어요. Я видел, смотрел одно видео, 이게 비가 많이 온 거예요. идет большой дождь, 근데 개가요, 새끼를 낳았어요. и у собака родила, 근데 길을 이렇게 돌 밑에 새끼를 낳았어요. и вот под камнями, 근데 비가 많이 와요. и идет большой дождь. 근데 그 돌 밑에 굴속에 새끼가 있는 거예요. Но и там под камнями находятся ее щенки, 그 속에 막 물이 막 들어가는 거예요. и туда попадает вода, 들어가니까 개가 막 뛰고 난리가 났어요. и собака начинает бегать. 왜 이렇게 개가 막 뛰어다니냐? Почему собака бегает из стороны в 왜 сторону? 이렇게 막 짖고 난리가 나냐? Но почему она лает? 그러면 그 물이 있는데 그 속으로 막 애매가 막 들어가는 И 거예요. она начинает пытается попасть туда, где 그- есть щенки. 그걸 아는 사람이 가서 이렇게 보니까 그 속에 새끼가 있는 거예요. И человек, который знал, и он подошел туда и увидел, что там ее щенки. 물이 밀려오는 그 속으로 애매가 막 들어가는 거예요. И вот собака пытается войти туда, где уже вода, 새끼를 꺼내려. для того, чтобы достать, спасти своих щенков. 자기가 못 꺼내자. И она сама не может этого сделать. 그러니까 막 소리를 И 지르고 поэтому она начинает лаять. 막 그 개가 막 거의 미치는 거예요. И вот с ума сходит. можно 하인트 сказать. 사람이 가서 이렇게 막 물을 퍼내니까 막 지가 와서 지도 막 머리로 이렇게 물을 И вот 퍼내고 человек начал высвобождать, и чтобы вода туда не попадала, и собака ему помогает. 새끼를 한 마리씩 꺼내는 거예요. И он начинает доставать щенков. 그러니까 그 얼마나 좋아가지고 막 멈춰 뛰는 거예요. И собака очень радуется, и она начинает прыгать. 세 마리가 있더라고요. Было 3 щенка. 세 마리 다 꺼냈어. И он достал 3 щенков. 제가 그걸 보면서 야, 이 동물도 말이야 자기 새끼들을 이렇게 소중히 여긴단 말이야. И вот я, глядя на это, подумал, да, действительно, даже животные так ценят своих.
우리는 하나님의 형상을 가졌어. детей, а мы образ Бога. 근데 우리가 하나님 형상을 잃어버리니까 마귀가요 짐승보다 못한 인생을 Но когда мы потеряли образ Бога, дьявол сделал так, чтобы мы были хуже, чем животные. 이제는 회복해야 돼. Поэтому сейчас нужно восстановиться, 준비된 임신, подготовленная беременность, 준비된 아버지, подготовленный брат, 준비된 어머니, подготовленный отец, подготовленная мать, 준비된 가정. подготовленная семья. 너무 중요해. Это очень важно. 귀중한 응답 있기를 축복합니다. Стоит, чтобы у вас был ценный ответ. 자, 여러 가지 많은 얘기가 있습니다. Есть много чего. 이 구체적인 얘기는요 앞으로 계속 좀 해드릴 겁니다. И более подробно я буду раскрывать в будущем. 신학교에서도 좀 할 거고요. И в семинаре буду преподавать. 아무튼 이렇게 강의안을 제가 가져올게요. Я принесу вот такие лекции. 그 강의안을 가지고 여러분이 다 보고서 또 여러분이 현장에 가서 강의를 가서 또 설명해 Пособие, чтобы вы увидели и на местах тоже передавали это. 이런 축복 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы было такое благословение. 그리고 이제 아버지가 출산 이후 И далее после родов. 출산 이후에 아버지가 어떻게 교육을 할 거냐? Как должен отец воспитывать? 그래서 출산 이후에는요 아버지가 계속적으로 이 자녀들에게 가르쳐야 됩니다. Отец должен постоянно учить детей. 그럼 뭘 가르치냐? 인생관을 가르치라. 인생관. Чему? Учить взгляду на жизнь. 어떻게 인생을 살아가야 돼? Как надо жить? 이런 얘기를 해주세요 아버지가. Отцы должны говорить это. 너무 자기 욕심만 있어요. Если у него только своя корысть, 너무 개인적이고 он эгоистичный, 남 배려하지 못해. не заботится о других. 욕심쟁이야. Он жаден. 그렇게 가르치면 안 돼요. Вот нельзя этому всему учить. 너만 생각하면은 너는 외로운 사람이 돼. Если ты будешь только о себе думать, то ты одиноким останешься. 네 욕심만 생각하는 사람은 너는 앞으로 진짜 슬프게 살아갈 거야. Если ты будешь думать только о себе, для себя, то проживешь печальную жизнь. 옆에 있는 사람을 도우는 사람이 돼. Ты должен помогать тем, кто рядом с тобой. 혼자만 살려고 하지 말고 같이 살려고 해라. Не старайся быть один, а живи вместе. 이런 얘기를 계속 해줘야 돼. Такое должен постоянно говорить. 그래서 이런 말이 있어요. Вот есть такое выражение. 멀리 가려면 같이 가. Если ты хочешь идти далеко, иди вместе. 혼자 가는 것은요 정말 힘든 일이에요. Одному идти очень тяжело. 그래서 사람이 이런 인성에 관한 교육을 시켜주세요. Поэтому нужно воспитывать, говорить, раскрывать человеческие качества. 특히 인내할 줄 아는 사람. Особенно 그리고 또 섬길 줄 아는 사람. иметь правильное отношение с людьми, потом уметь служить 그리고 남을 배려해 줄 수 있는. и заботиться о других. 그리고 더 나가서는요 지속할 수 있는 사람. И также иметь постоянство. 이런 사람으로 자꾸 가르쳐야 돼요. Нужно учить, чтобы были такие. 그리고 진실한 사람. И быть искренним. 어디에 거짓말이 현혹되지 않고 진실을 말하는 사람. Чтобы не обманывал, чтобы был искренним. 그리고 이 세상에 있는 잘못된 문화에 물들지 않고 И чтобы не пропитывался культурой этого мира. 이성교육 시켜주세요. Правильное отношение к полу. 성교육 시켜주세요. Правильное отношение к половым отношениям. 술 교육 시켜주세요. Обучать в отношении спиртных. 또 이 어떤 이 규범을 자꾸 만들어주세요. Должны быть какие-то рамки и правила. 그러면서 이 자녀에 대해서 반드시 경제관을 교육시켜주세요. И нужно обязательно учить взгляду на экономику. 돈을 어떻게 관리할 것인가. Как управлять деньгами. 돈을 주면은 주는 대로 써버리는 게 아니라 그 돈을 잘 정리할 수 있는. Деньги не просто нужно тратить столько, сколько тебе дали, а нужно уметь ими управлять. 그래서 가급적이면 작은 돈이라도 매월 월급을 주는 것처럼 주세요. 자녀들. И поэтому старайтесь детям давать как бы зарплату каждый месяц, пусть даже если это будет маленькая сумма. 작은 액수라도. Маленькая сумма. 그러면서 반드시 수입과 지출에 관한 교육을 시켜요. И обязательно учить, что такое доходы, что такое расходы. 네가 한 달 용돈이 예를 들어서 50g이냐? Например, ты в месяц у тебя доход 50 гривен. 그러면 그 돈으로 한 달을 살아라. И ты проживаешь с этими деньгами один месяц. 그 중에 10%는 저축을 해라. И 10% ты откладываешь. 그 중에 얼마는 헌금을 해라. Определенную часть жертвуешь. 그 중에 얼마는
얼마를 가지고 한 주 한 주 한 주 계획을 세워서 네가 쓸 것을 계획을 세워. И планирую вот, на каждую неделю, сколько ты будешь тратить. 저희 학교 학생들에게 이 경제 교육을 시키거든요. У нас в школе я обучаю учеников. 그러면은 아버지한테 받는 전기 수입이 있어요. И вот есть постоянный доход, который вот приходит от отца. 전기 수입. Вот, доход. И 갑자기 생기는 용돈이 있어요. есть деньги на карманные расходы, которые случайно или неожиданно появились. 부정기 수입. Есть вот не постоянные доходы. 한 달에 내가 받는 그 수입이 얼마인가? Вот какой доход у меня каждый месяц. 그걸 어떻게 쓸 것인가? 지출 계획 세워라. Я буду их тратить, нужно планировать. 반드시 그 수입 가운데 11조를 떼라. И обязательно от этого дохода нужно отделить 10-ую часть. 그리고 주점원금 떼라. И также и пожертвования 건축원금 떼라. на строительство, 성경금 떼라. на миссионерство. 적게 라 Пусть даже это будет мало. 그리고 난 다음에 10%는 반드시 저축을 해. И потом обязательно откладывать 10-ую часть. 그리고 그 중에 10% 정도는 책을 위해서 돈을 써라. И также 10-ую часть ради покупки книг тратить. 지식을 키우기 위한데 돈을 Для 써. того, чтобы растить свои знания. 그리고 남은 돈을 한 주 한 주 한 주 쓸 돈을 계획을 세워. И оставшуюся сумму планировать на то, чтобы тратить в течение недели. 그래서 매주마다 내가 쓸 돈이 딱 정해지는 거야. И каждый, уже есть определенная сумма на одну неделю. 그- Каждую неделю. 그 주에 정해진 돈 이상은 안 쓰는 거야. И не больше тратить определенной суммы. 계속 교육을 시키는 거야. Нужно постоянно обучать. 이것을 한 달, 두 달, 세 달, 네 달 계속 교육시켰어. 1 месяц, 2, 3, постоянно нужно обучать. 이게 우리가 이제 아이들을 데리고 여행을 해외를 나가보거든요. Вот мы с детьми выезжаем за границу. 이런 경제 교육이 하는 애들은요. 여행 가가지고 하루에 그 돈을 다 써버려요. И дети, у которых нет вот такого мышления, тратят деньги за один день. 내일도 여행 갈 건데 오늘 다 써버리는 거예요. Завтра мы куда-то пойдем посмотреть на что-то, а они сегодня все тратят. 일주일 내내 여행 갈 건데 하루에 돈을 다 써버리는 거예요. Каждую неделю, на протяжении недели мы путешествуем, а они за один день все тратят. 그럼 그 다음부터 계속 빌려야 돼. А потом приходится занимать. 얼마만 빌려줘. Займи столько-то, 엄마 빌려줘. дай, 그 노예가 되는 거예요. и превращается в рабов 경제의 노예가 되는 거예요. финансовых. 그래서 반드시 부모님 아버지가 자식들에게 경제 교육을 써줘요. И обязательно отцы и матери должны обучать экономике детей. 근데 월 정해준 돈을 다 썼다. И если потратил сегодняшние определенные деньги, 그럼 주면 안 돼. то нельзя давать еще. 끝까지 달라 그런다. 그러면 다음 달 월급을 미리 차용해서 받는 거예요. А если он продолжает просить деньги, то нужно уже дать заранее со следующего месяца вот то, что должен был взять, вот со следующего месяца получить. 그래서 어릴 적부터 하나님 앞에 드릴 줄 아는 경제 교육을 꼭 시켜야 돼요. То есть с самого детства нужно так обучать экономике, чтобы он умел жертвовать ради Бога. 하나님이 축복하시는 И Бог благословит. 한 가지만 더 하고 마치겠습니다. Короче, одно и закончим. 그래서 이 아버지의 이런 경제 교육이 너무 중요하다고 얘기했어요. Я говорил, что вот такое воспитание в экономике отцом важно. 그러면서 또 이제 인생을 살면은 반드시 고난이 있어요. И в жизни обязательно есть страдания, 인생을 살면서 어려움이 있어요. есть трудности. 여기에 대한 교육을 시키죠. Нужно обучать и готовиться к этому. 친구들 관계의 어려움, От трудностей в отношениях с друзьями, 사회 관계에서 어려움, трудностей в обществе 또 개인이 실력이 없어서 오는 어려움. и трудности из-за того, что которые приходят из-за того, что нет достаточно способностей. 어려우면 어떻게 합니까? Что делать, когда приходят трудности? 불신합니다. Проявлять неверие, 아니면 원망하죠. ропот, 아니면 핑계대죠. оправдываться 결국은 도망가는 거야. и убегать. 현실 도피. Избегать реальности. 나는 아무것도 할 수 없어. Я ничего не могу делать. 이게 일반적인 사람들. Это простые люди. 근데 우리는 그렇게 하면 안 돼. А мы так поступать не должны. 교육시키는 거야. Мы должны воспитать. 네가 어렵냐? Трудно тебе, 네가 힘드냐? сложно. 그래서 기도해라. Поэтому молись.
그래서 하나님의 능력 의지해라. Поэтому уповай на силу Бога. 이 어려움 때문에 너는 더 강해지게 될 것이다. И через эти трудности ты станешь сильнее. 어려움을 이길 수 있는 지혜들을 계속 가르치는 거예요. И постоянно обучайте мудрости, преодолевать трудности. 이게요. 이 인생이 조금 어려운 것을 이기지 못해가지고 진짜 중요한 기회를 놓치는 경우가 너무 많아요. Очень часто бывает, что люди не умеют преодолеть трудности и упускают действительно важные возможности и шансы. 저희 교회에서도 아프리카에 있는 현지인들을 초청해서 데리고 있어갔거든요. Мы пригласили африканцев к нам в школу. 그래서 그 친구들 와서 훈련시켜 보면은요 어려움이 옵니다. И вот они учатся там, дети, и к ним приходят трудности. 그 어려움을 못 이기고 도망가 버리는 게 있어요. И есть некоторые дети, которые не смогли преодолеть эти трудности и вернулись обратно. 못 살겠다는 거예요. Они говорят, мы не можем жить так. 너무 한국 생활 너무 힘들다는 거예요. Очень тяжело жить в Корее. 엄마 보고 싶다고. Скучают по маме 그리고 도망가 버려요. и убегают. 그러면 그 자기 아프리카 가면 어떻습니까? А вернувшись в Африку, 지금 뭐 흙으로 진 조그마한 집에서 살아야 돼요. они должны жить в маленьком доме, который построен из глины. 말라리아 목이 계속 물려요. И малярийные комары постоянно их 먹는 кусают. 거 너무 힘들어요. Очень трудно прокормить. 아 그런데 그래 가겠다는 거 다시. Но все равно они готовы туда вернуться. 한국 어떻습니까? А в Корее 자기 침대 다 주어주죠. 이 에어컨 다 오죠. 먹을 거 다 주죠. там и кровати у них есть, и кондиционер работает, и кормят их, 공부 다 시켜주죠. и обучают, 용돈 주죠. и дают на карманные расходы деньги. 근데 못 견디는 Но все 거예요. равно они не могут этого перенести всего. 그 작은 어려움을 못 견디는 거예요. Такую маленькую трудность и не могут преодолеть. 왜 그럴까요? Почему? 어릴 때 교육 안 받아서 С 그래요. детства их не обучали. 영적 문제예요. Это духовная проблема. 그러니까 이런 어려움들을 능히 이겨낼 수 있는 자녀를 И 교육시켜요. нужно воспитывать так детей, чтобы они с легкостью могли преодолеть эти трудности. 아멘. 그러면서 신앙관이 И взгляд на веру. 이 아이들이 어떻게 주님을 믿을 것인가. Как дети будут веровать в Господа. 그래서 어릴 때 가르쳐야 됩니다. И с детства нужно учить. 주님께 헌신해라. Жертвы ради Господа. 주님이 기뻐하는 일에는 무조건 헌신. Если это угодно Господу, жертвуй, не задумавшись. 그리고 끊임없이 교회하는 일에 훈련받아. И обязательно обучаться в церковных делах. 신학은 훈련도 받고, Церковных мероприятиях, это 전도학교 обучение на школе, 신학교 훈련. обучение в семинарии. 항상 목사님, 성사님의 따르는 제자가 되라고. Всегда быть учеником, следующим за пастором, за миссионером. 이해되십니까? Понимаете? 만약에요, 내가 지금 여러분 입장이라면 나는 이렇게 할 겁니다. Если бы я был сейчас на вашем месте, то я бы поступил так. 내가 만약에 여러분 입장이라면 내 자식이 있다고 생각해 봅시다. Если я на вашем месте, у меня есть дети, 나는 성교사님 졸졸 따라다니라고 말할 것 같아요. я бы сказал, чтобы они ходили за миссионером. 성교사님이 원하는 거 다 하는 그런 일꾼이 되라고 말합니다. Чтобы они стали работниками и делали то, что говорит миссионер. 줄줄 따라다니라. Чтобы они ходили за ним. 가는 데마다 따라다녀. Куда бы он ни пошел. 가방 들고 따라다녀. Уносили его сумку. 구두 닦아주며 따라다녀. Чистили ему обувь. 모든 필요한 건 따라다녀. Все, что нужно, делали для него. 너는 거기서 살게 될 것이다. И тогда вы будете жить. 그럼 그거 알아들어야 됩니다. Вот это нужно понимать. 길이 다 열립니다. И открываются дороги. 근데 그런 생각이 안 열리는 거예요. Но не открывается такое мышление. 하나님 중심이 아니게 노리는 거예요. Потому что это происходит, потому что не ориентируют свою жизнь на Боге. 여러분요, 교회에서 목사님, 선교사님의 뒤를 계속 따르는 제자로 자녀를 키우시기 바랍니다. И воспитывайте детей так, чтобы они могли следовать за пасторами, за миссионерами церкви. 할렐루야. 아멘. 할렐루야. 아멘. 거기에 모든 응답이 있습니다. И там есть все ответы. 그래서 정말 이 아버지의 교육이라는 것은 너무너무 중요해요. Вот воспитание отца очень важно. 아버지를 통해서 여러분이 가정이 완전히 회복되기를 축복합니다. Благословляю вас, чтобы через отца была полностью восстановлена семья. 오늘 강의 여기까지 하겠습니다. Сегодня лекции закончили. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим тебя. 우리 이 말씀을 통해서
이 우크라이나 가정을 축복해 주옵소서. Благослови украинские семьи через слово. 세계복음하는 믿음의 가정과 언약이 회복되게 하여 Сделай так, 주시옵소서. чтобы восстановился завет и семьи ради всемирной евангелизации. 모든 가정에 하나님 나라가 임하게 하여 Сделай так, чтобы на 주옵소서. все семьи сошло Божье Царство. 우리 토익해주는 우리 지마 형제를 축복해 주시고 Благослови Диму, который переводит. 가정과 자녀에게 큰 은혜를 내려주시고 Дай детям и семье большое благословение. 산업의 응답을 부어 Везде 주시옵소서. ответы на бизнес. 우리 정미성 회사님과 우리 사모님을 축복해 주시고 Благослови миссионера Шуна и его жену. 기도하는 모든 것들에 큰 열매가 있게 해 Сделай так, чтобы 주시옵소서. они пожинали большие плоды на свои молитвы. 이 자리에 참석한 우리 귀한 모든 목사님들 또 우리 사역자들에게 은혜를 Дай 내려주시옵소서. благодать всем участвующим здесь пасторам и служителям. 가정의 자녀들이 굳건하게 세워지게 하여 Сделай так, 주옵소서. чтобы крепко стояли их дети в их семьях. 예수님의 이름으로 В имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. Аминь.